Сейчас мы попробуем разжечь костер и сжечь доску от скейта. Андрей, мы вообще-то снимаем. Ой, ладно. Сначала мы попробуем поджечь просто доску. В общем, доска не загорелась, нужно собрать хворост. Пошли за хворостом. Ну не, ну нафиг. Веточка есть. Вот этот хворост подойдет. Также можете взять кору, она очень хорошо горит. Это тоже хорошо горит. Весь лес для вас открыт! Хворост собран. Но, как говорил мой дедушка, у тебя ничего не получится, если ты не сделаешь из досок щепки. Так что сейчас мы этим займемся. Андрей, а чем ты будешь делать щепки? Этим. А как же защита? Ну вот. Ты бы еще бронежилет надел. А ты умеешь пользоваться винтовкой? Конечно. Оно и видно. Ну вот мы установили доску, сейчас мы будем делать из нее щепки. Чувак, это же пневматика. Это усиленная пневматика. Но у тебя все равно не получится сделать из нее щепки. Ты в этом уверен? Да, я уверен. Держи. Щепки есть. Будем зажигать. То пошло дело. Разгорайся, разгорайся. Давай, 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 давай. Нет, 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 нет. Ну и где твой костер? Да ты не расстраивайся. Будешь? Тебе всего 17 лет. Я, пожалуй, тоже нет. Прожигаешь молодость свою, нацепив тонкую. Костер!